Свободи діалоги 720 12 13. це телефон нашої студії. І сьогодні ми будемо говорити про банкрутство. Банкрутство простих людей, банкрутство підприємців, фізичних осіб, а, які почали це все відчувати на собі, взявши ще у докризовий період кредити в банках, а потім постає питання, що робити далі, як їх віддавати. І втім, які є а, права? У мене як людина, яка взяла кредит для розвитку малого бізнесу, а сьогодні потерпає від того, що е, є чимало підводних каменів, з якими ми тільки не почали стикатися, і як їх долати? Що для того робити, і як в такий спосіб взагалі розвивати малий бізнес в Україні, який є основою економіки нації? Про все це і більше разом із генеральним директором консульта... консультаційного центру з питань банкрутства Анатолієм Родзицьким. Пану Анатолію, я вас вітаю. В грудні 2008 року було створено консультаційний центр з питань банкрутства. Ви, команда однодумців, які свого часу вже займалися з питаннями банкрутства великих підприємств, все ж таки зрозуміли, що треба діяти і допомагати представникам малого бізнесу. Прошу, яке було спонукання до того всього? Загальна картина, яка відбувається в нас взагалі в економіці в кризових умовах, або що? Консультационный центр объединил опытных юристов и арбитражных управляющих, которые раньше занимались банкротством юридических лиц с 2002 года, то есть уже около шести лет, то есть огромный опыт был накоплен. И э, с декабря 2008 года стал актуальным э, вопрос помощи физическим лицам и э, проведения для них процедуры банкротства. Таким образом, ці люди объединились для того, щоб допомогти фізичним лицам решить ті проблеми, которые поставив перед ним економічний кризис. Угу. А, як про вас власне, дізналися і з чого ви почали діяти? Ну, раптом, так, ви зрозуміли, що сьогодні багато підприємців просто стали перед величезною для себе проблемою, чи припиняти свій бізнес, чи якось переорієнтовуватись. Более того, эта проблема намного глубже. То есть если бы стоял вопрос просто приостанавливать свой бизнес или переориентироваться, то есть люди как-то могли бы это перетерпеть. Но на текущий момент проблема гораздо шире и больше. Дело в том, что вопрос ставится, будет ли физическое лицо, которое вложило все свои деньги – очень долго много лет занималась бизнесом будет ли оно вообще экономически свободным то есть если двигаться по старому сценарию то это лицо которое не могло развивать свой бизнес без банковских кредитов и на текущий момент не может их отдать если банк взыщет в порядке исполнительного производства все денежные средства, которые он выдал этому лицу и которые оно потратило на свой бизнес, то это физическое лицо не сможет отдать деньги за счет реализованного имущества и останется должным банку до конца своей жизни. От, ми сьогодні просто багато чуємо про такий термін, як кредитні канікули. Про нього багато говорять, так але фактично на практиці невідомо, як він може бути зреалізований. Хоча є власне досвід європейських країн, де така модель доволі активно діє для того, щоб стимулювати людей, від... відтермінувати їм кредит. У нас здається, все робиться навпаки. Що ви можете сказати? Як доводиться долати? Ось такі просто непорозуміння між банківською. систему, так и э, предприятиями. Дело в том, что модель кредитных каникулов между Европой и Украиной имеет большую разницу. То есть почему? Во-первых, к сожалению, на Украине недвижимость подешевела в 5-10 в раз. То есть в Европе действительно тоже произошло снижение цен на недвижимость, но в гораздо меньших пропорциях. То есть недвижимость в Европе подешевела на 10, 20, 30%. Но настолько критического снижения стоимости и цены не произошло. Почему? Потому что ни в Европе, ни в России, ни в Америке не было прекращено кредитование. Только в Украине было с октября 2008 года практически на 100% прекращено кредитование физических лиц и бизнеса. Новые кредиты не выдаются. Между тем, банки всеми силами стараются взыскать старые кредиты. Это раз. Угу. Второе. То есть, как правило, многие украинцы взяли кредиты на покупку недвижимости. То есть это долгие кредиты на 20-30 лет. В результате основной платеж, который платили украинцы, это проценты за пользование этими денежными средствами. Кредиты, как правило, брались в долларах. Тело, то есть постепенное погашение кредита, то есть занимает маленькую часть от общего платежа. Кредитные каникулы, которые предлагают банки клиентам, подразумевают, что клиент не платит тело кредита в течение определенного периода времени. Но проценты он платит в полном объеме. Поскольку именно проценты составляют большую часть платежа, то так называемая реструктуризация, которую банки предлагают клиентам, не приводит к тому, что они могут платить по кредитам. Особенно с учетом того, что их доходы существенно сократились, доходы украинцев в гривне, кредиты валютные в долларах, курс вырос, и получается, что... Лібо банки взагалі не предлагают реструктуризацію, либо її условия недостаточні для того, щоб українці могли виплачувати банкам денежные средства. Як взагалі відбувається процес допомоги тим, хто вас сьогодні звернувся? Між іншим, скільки людей вже скористалося послугами центру від моменту його створення в грудні 2008 року? Тобто, за 4 місяці з того моменту, як ми официально начали предоставлять э, услугу по списанию задолженности физическим лицам перед банками. Э, хозяйственным судом было вынесено около 45 постановлений, которыми были признаны э, банкротами физические лица. Угу. Еще 30 физических лиц, обратившихся к нам э, за помощью, э, их документы находятся в состоянии оформления. На мой взгляд, це достаточно весомый результат. Тобто, ми оказываем услуги не тільки в Харкові, у нас є представительство в Києві, ми зараз відкриваємо представительство по всій території України. Це перший такий центр, який утворено взагалі да. в Україні, не да. лише да. у Харкові і в області. А як от приходить до вас приватний підприємець, так і каже, люди добрые, допоможите, вскочи в халепу, так. Я не знаю, я и чем мне кредит до банку, просто все, хоть я не знаю, хоть зашморк там и все. Что а, туди робити? Чим чем вы начинаете с ним працювати? Когда к нам приходит физическое лицо и рассказывает нам о своих проблемах, первое, что мы ему предлагаем и говорим, что самое лучшее, что он может сделать, это своевременно и в полном объеме платить банку в соответствии с его кредитным договором. Uh -huh. Если это невозможно, то тогда мы предлагаем этому физическому лицу обратиться в банк с предложением о реструктуризации кредита. И только в том случае, если предложение банка не удовлетворяет это физическое лицо, то есть физическое лицо не может все равно выплачивать реструктуризированный кредит, или же банк отказывается проводить реструктуризацию, то есть тогда у физического лица остается два варианта. Первое. Ничего не делать. Ждать, пока банк в судебном порядке взыщет залоговое имущество, продаст его через исполнительную службу. Как правило, это будет сделано в лучшем случае за 15-20% от задолженности этого заемщика перед банком. И остальные 80% заемщик останется должным банку всю свою оставшуюся жизнь. То есть этот долг не имеет срока исковой давности и навсегда остается на этом физическом лице. Фактически, это психологическая травма для человека на все жизнь. Мы понимаем, что далее годы говорить про какую-то подальшую деятельность его предприятия. Если бы это была психологическая травма, то, це, возможно, так, она женщина. могла бы зажить. Но дело в том, что это материальная травма. То есть дело в том, что если эту ситуацию никак не изменить, то мы исключим из жизни общества самых предприимчивых, самых инициативных людей. Ведь кто пытался зарабатывать деньги? Средний и мелкий бизнес, то есть наиболее предприимчивые